А если кашель, бромгексин, акрихин. Мы привыкли, что А – это просто буква. Теперь А – это первая буква в названии целого спектра лекарственных препаратов акрихин и главная буква в вашей аптеке. И за каждой А на упаковке стоит многолетний опыт и забота, международные стандарты качества, отвечающие всем современным нормам, и разумная цена. Линейка препаратов акрихин. Уверенно, разумно, с заботой.